Би запускал планер. Привет, ребята! Знаете, что это такое? Это планер! Давайте запустим его! Ну-ка, угадайте, где нарисован планер? Может, это? Ребята, это планер? Нет, это же самолет! Тогда это планер. Как вы думаете? Это квадрокоптер. Все ребята знают. О, тогда это планер. Какой он красивый! Фух. Ну вот, ребята, я и собрал планер. Теперь я буду запускать его в небо. А как он полетит? У него же нет мотора. В том-то и дело. Никто не знает как. А я знаю. У планера большие длинные крылья. Если его запустить с горы, то воздух будет дуть под крылья, и планер не упадет, а полетит вперед. И чем сильнее будет дуть воздух, тем выше взлетит планер. Тогда поехали скорее за город. В хорошей мастерской Биби машины, как всегда, чисты. Ремонт, покраска, красота. Биби поможет всем всегда. Мастерская для машин. И ремонт здесь, и бензин. И машины вновь в порядке. Устранили неполадки. Красота-то какая! Хороший холм! И ветер здесь дует встречный. Будем запускать планер. А на планере я установил мини-камеру. И теперь на своем планшете могу видеть все, что происходит. Будто я сам лечу в небе. Ух! Лети, мой планер! Лети! Ой, какой вид! Эй, на мой планер напал орел! Чего он хочет? Ведь планер ничего ему не делает плохого. Наверное, орел принял твой планер за другую хищную птицу и пытается прогнать его со своей территории. Но так же нельзя! Мой планер вовсе не птица. Ой, мой планер падает! Что же делать? О, нет! Да, мой планер разбит вдребезги. Еще и царапина на машине. А виноват во всем орел. Ух! Биби, надо как-то все исправить. Хорошо, что царапина небольшая, и будет просто ее закрасить. Что ты придумал, Биби? Сейчас мы закрасим эту царапину. Только тут рисунок мороженого. Нам будет нелегко. Какие же цвета нам подобрать? Может, эти? Попробуем. Нет, как-то не подходит. Тогда эти. Очень красивые. Да, очень красиво. А тебе нравится? Тогда давайте так и оставим. Стало даже красивее, чем было. А что же делать с планером, Биби? На нем дырки. Так просто не починишь. Да, его надо везти на ремонт. Очень грустно, что он так сильно порвался. О, спасибо большое. Теперь мне стало не так грустно. Ребят, а вы любите мороженое? Да? А какое?
Пишите в комментариях. А я поехал чинить свой планер. Но сначала доем мороженое. Приятного аппетита, Биби! Ребят, вы уже подписаны на мой канал? Если нет, то жмите кнопку подписаться, и мы будем в одной команде. Надо торопиться, ведь вас ждут новые серии увлекательных мультфильмов. Ставьте лайк и продолжайте смотреть и веселиться. Как Биби помог полицейской машине. Полицейская машина патрулировала район. Как вдруг мимо нее на большой скорости промчался мотоциклист. Сбросьте скорость и прижмитесь к обочине. Сбросьте скорость и прижмитесь к обочине. Ой-ой, полицейская машина потеряла голос. Это нехорошо. Нам срочно нужно отремонтировать ее. В хорошей мастерской Биби машины, как всегда, чисты. Ремонт, покраска, красота. Биби поможет всем всегда. Мастерская для машин. И ремонт здесь, и бензин. И машины вновь в порядке. Устранили неполадки. Тем временем Биби заканчивал свой обед. Он вымыл за собой посуду и готовил мастерскую к работе. Привет! Чем я могу помочь? Полицейская машина рассказала о том, как уже давно у нее были неполадки с мегафоном, но она не обращала на это внимания, а сегодня во время погони мегафон окончательно перестал работать. Не волнуйся, сейчас мы тебя починим. Правда, ребята? Ну с чего мы начнем? Давайте для начала снимем мегафон. Так, посмотрим. Вроде бы сам он в порядке. В чем же дело? Этот провод совсем никуда не годится. Вероятно, поэтому мегафон отказал. Давайте найдем подходящий. Может быть, этот? Боюсь, что разъемы не подходят. Мы не сможем его подключить. Тогда, может быть, этот? Разъемы подходят, но мне кажется, что он коротковат. Мы не сможем протянуть его до крыши. Тогда этот. Угу. Теперь нужно подключить его. Теперь надо проверить. Прием. Ой, кажется, придется ремонтировать кое-что еще. Нужна новая кнопка включения. Так. Может, это? Не думаю, что это нам подойдет. Тогда, может быть, это? Похоже, что нужна другая форма. Тогда, скорее всего, это. Круто! Ремонт окончен. Повторяю, ремонт окончен. Ху-ху! Полицейская машина поблагодарила Биби и поехала в свою часть. Но на прощанье Биби кое-что ей сказал. Постарайся своевременно проводить техосмотры. Не запускай поломки, ведь ты выполняешь очень важную работу. Пока! Полицейская машина запомнила слова Биби и больше никогда не оказывалась в таких ситуациях. Она всегда была готова к выполнению своего долга, что очень ценили в части. Сержант даже наградил своего ответственного сотрудника медалью.
как Биби помог гоночному мотоциклу. Только что закончились соревнования по мотогонкам. Победу одержал черный гоночный мотоцикл под номером 10. Гоночные мотоциклы очень быстрые. Они могут разгоняться больше 400 км в час. Чтобы стать победителем таких соревнований, нужно быть очень быстрым. А чтобы стать самым быстрым, нужно иметь очень хорошего автомеханика. Как же здорово, что мы с вами, ребята, как раз знаем такого механика. В хорошей мастерской Биби машины, как всегда, чисты. Ремонт, покраска, красота. Биби поможет всем всегда. Мастерская для машин. И ремонт здесь, и бензин. И машины вновь в порядке. Устранили неполадки. Добрый день! Чем я могу тебе помочь? И гоночный мотоцикл рассказал Биби свою историю. Угу. Для того, чтобы ты начал быстро ездить, в первую очередь нужно заменить твой мотор. Что скажете? Ребята, давайте мы поможем Биби с заменой мотора. Отлично! Фара? Нет, это фара. Ее мы включаем тогда, когда едем по дороге в темное время суток. Может быть, нам подойдет бензобак? В бензобак мы заливаем бензин. Он тоже важная часть мотоцикла, но это не мотор. Конечно! Это именно то, что нам нужно. Новый мотор поможет нам быстро ездить. Я заменил твой старый мотор на новый, более мощный. Но этого недостаточно. Нам нужно проверить, как работает твой новый мотор. Так, подключаем. Все готово. Сейчас мы с помощью компьютера будем проверять работу твоего нового мотора. Начинай набирать разгон. Ну? 200 километров в час. Для первого раза неплохо, но этого мало, чтобы победить в гонке. Давай, давай! 400! Это очень большая скорость! Ты молодец! Я уверен, что теперь ты сможешь победить! Твой новый мотор прошел проверку и работает очень хорошо. Но тебя нужно немного подкрасить, чтобы ты выглядел как настоящий гоночный мотоцикл. Думаю, тебе пойдет ярко-красный цвет. Какой же нам выбрать цвет? Зеленый? Зеленый цвет мы получим, если смешаем желтый и немного синего. Ребята, у кого есть краски, попробуйте это сделать. Но нам зеленый цвет не подходит. Биби, а это что за цвет? Все знают, что это фиолетовый. Ву-ху! Да, это красный цвет. Он нам и нужен. Теперь ты точно готов к соревнованиям. Желаю тебе удачи. Соревнования по мотогонкам подходят к своему завершению. Мотоциклам осталось проехать последний круг. Кто же будет победителем? Ребята, это же Биби! Он пришел поддержать мотоцикл под номером 8. Внимание! Гоночные мотоциклы приближаются к финишу. Напряжение растет с каждой секундой. В гонке побеждает мотоцикл под номером 8. Биби помог гоночному мотоциклу стать победителем гонки и завоевать кубок. Но без вашей помощи, ребята, ему это не удалось бы. Вы большие молодцы!